Я должен восстанавливать водоснабжение Еланинского района. То же самое произошло и в Арбузинском районе, поэтому я присутствие всех средств массовой информации говорю о том, что все, что наломали там, к сожалению, значит, исправлять приходится нам, отвечать нам, хотя существует, еще раз повторюсь, собственные полномочия местным советов, То есть закон позволяет им самостоятельно принимать такие решения. Мы можем только ловить их не на неточность, на нарушение закона, а все остальное, знаете, как мы говорим, сам собственный. Захватил премию, захватил такое решение, иншее решение. Это тоже одна из проблем. Мы сегодня много делаем для того, чтобы прочитать цикл целой лекции. Мы специально записали этот цикл лекции на видео. Мы раздаем каждому председателю Сельского Совета, в районы раздаем все, что называется закон о коррупции, закон о государственной службе, где есть подводные камни, что можно делать, чего нельзя делать в соответствии с законом. Но, к сожалению, не мы избираем этих людей, не мы их назначаем, они избираемые громадами не всегда мы получаем, ну, как мы говорим, во главе громад, грамотных, квалифицированных, толковых специалистов. И есть своя еще специфика. Помимо, помимо коррупции, которая председатель Советского Совета имеет такие же полномочия, как мэр города Николаева. Но у мэра города Николаева есть тысячи человек в штате. А у председателя Советского Совета есть один пункт. В лучшем случае еще секретарь Совета. Здесь есть своя проблема, но я еще раз повторюсь, значит, проблем по восстановлению у жителей Бригады не будет. Таким образом? Таким же самым. Скважина, если есть необходимость почистить эту скважину, возобновить дырку этой скважины, мы это сделаем. И сделаем в самое ближайшее время. Значит, э, могу только единственное сказать, я второй день на прогрессию после области. Но остановил я, как мы говорим, разбор водопровода вместе с Генеральной прокуратурой три недели назад. А теперь, выйдя из отпуска, я теперь буду разбираться, что будет чистить, когда ее почистить, и каким образом мы сделаем, чтобы препаратов все было нормально с вами. Пожалуйста. Интернет-то не верите, мальчик, по-моему, Николай Петрович, проясните, пожалуйста, ситуацию с задолженностью по зарплате на заводе «Вильям». Наши на больше сотрудников завода встречались с Вашим заместителем, поколево, и он с них потребовал, чтобы они назвали ему общую сумму задолженности по заводу. Неужели администрация не может сама узнать эту сумму, и что будет предпринято, чтобы все-таки люди получили свои деньги? Кроме того, они же говорят о каких-то нарушениях в процессе ликвидации этого завода. Будет ли администрация выявлять эти факты или что-то предпринимать? Значит, Не ситуация откройте. на заводе «Меридиан» непростая. Непростая она по одной простой причине, что в отношении завода «Меридиан» было принято уже много судебных решений, которые уже практически, ну скажем так, ушли все сроки обжалования в отношении э, того или иного, скажем, факта. Единственное, за что э, мы на сегодняшний день, образно говоря, держимся, это то, что, ну, может быть, для тех, кто до конца образа не знал саму ситуацию, э, в свое время это было при собственных Чуркиных, чер было принято решение, когда основные фонды завода «Меридиан» были переданы в уставной фонд другого юридического лица, некого закрытого акционерного общества по судостроению в Киевской области. Затем, после того, когда они были переданы в уставной фонд, они были из тем юридическим лицом, киевским, были переданы в аренду завода «Меридиан». То есть они, по сути дела, не двигались, это недвижимость. Но формально, юридически, документально они были переданы в основной фонд, а затем из этого уже, теперь уже новое юридическое лицо, владея этими основными фондами, разрешило взять их же основные фонды, но теперь уже в аренду, соответственно, надо было платить деньги и так далее. Ни одна структура в тот период... Это был 2005 год, если мне память не изменяет. 2005-2006 год, ни прокуратура, ни суды, ни собственники, ни э, комиссия, соответствующая по, э, работе с закрытыми, э, открытыми, открытыми акционерными обществами, она не усмотрела здесь каких-либо нарушений. Прошло короткое время. Закрытое акционерное общество киевское становится банкротом. Дальше становится банкротом Ватмеридиан. Основных фондов у Ватмеридиан никаких. Потому что их основные фонды были взяты в аренду у другого юридического лица. На основании процедуры банкротства было принято решение длительное время, как мы говорим, банкротили эти предприятия, пытались реализовать все то, что можно было реализовать, что находилось на балансе этого завода. В конечном итоге реализовали все, как говорят документы, но денег на погашение долгов всем кредиторам не хватило. Тем не менее, процедура была завершена. Предприятие в результате процедуры банкротства было ликвидировано. И исключено из перечня действующих предприятий. Таким образом, труд замкнулся. С точки зрения закона все чисто. Люди, которые имели задолженность по заработной плате, Иванова, если мне память не изменяет, еще несколько человек, неоднократно амбутировали эти вопросы в хозяйственных судах, в гражданских судах. Значит, в конце концов, было принято решение на уровне э, Верховного суда о том, чтобы отменить процедуру банкротства, вернуть это предприятие обратно в перечень действующих и начать все сначала, в связи с тем, что была нарушена сама процедура. Вот на сегодняшний день дважды менялись ликвидаторы. Длительное время никто не хотел идти вообще из должностных лиц возглавить это предприятие на период ликвидации. Пожалуйста, на третьем пути, независимости скоро третий, десятый будет, будут ли приниматься какие-либо меры по Николаевичу, по ликвидации детско и наркомании? Понятно. Все догадались, мы, наверное, в Если сказать о том, что на третьем десятке или 20 лет, в нашем обществе никто ничего не делал в этом вопросе, то это будет, знаете, как правильно сказать, вопиющая неправда. Скажите мне, пожалуйста, в какой нормальной семье, на каком нормальном предприятии, какой нормальный руководитель, либо мать, либо жена, либо отец, либо просто люди, нормально, как мы говорим, относятся к тому, что рядом сидит, находится, лежит, яница, либо, не дай Бог, как мы говорим, это ребенок малолетний, либо это взрослый, либо это жена, либо муж и так далее. Это вещь страшная, это трагедия. Нормально на нее никто не реагирует. Просто на сегодняшний день сложилась такая ситуация, когда наверное, многие из нас помнят, что любой человек, рождавшийся в период советской власти, да, моментально сразу попадал под бдительное око общественности. Детский сад, активрята, пионеры, комсомольцы и так далее. Женсовет, Петсовет, начальник. И так далее, и так далее, и так далее. Тогда было очень сложно вмешиваться, если бы слово или влияет на положение дел в той или иной семье. Куда может, образно говоря, избиваемая женщина или э, там, где. По мы тоже прекрасно понимаем. Судоремонт есть, судоремонт был, судоремонт останется. Мы сегодня говорим о возрождении подготовки специалиста через какую призму? Через призму обороноспособности. Украина, если желает быть независимой или нейтральной, она должна иметь хорошую армию, хорошую В противном случае назову, она особо ногами будет. По поводу аграрных возможностей, вы знаете, Украина сегодня закон. Сегодня создается кадастр, целая структура. Причем делается это таким образом, что Люди, работающие в Татарском центре государства, это будут государственные чиновники, которые никому подчиняться не будут. Только закон.